Отпускаем. Красоту не портим. Все, ладошку, голову на ладошку мне кладем. Угу. Вот. Не пугаемся, не боимся. Сегодня число-то какое? 1 неделя. Тоже. Суббота. О, отлично. Все. Вообще никаких. Какое небо, говорит, голубое. Мы не Мы не сторонники разбоя, да? И выдох. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Хорошо. Остаешься в этом же положении. Только не пугайся. Проверяй. Не болит? Не болит? Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Просто не пугаемся и в расслабленном состоянии. Все, спокойно. Все, расслабляемся, расслабляемся. Вот то, чего тебе не хватало. То, что не удавалось сделать. Чувствуешь вытяжение? Вообще прикольно. Все, потихонечку тебя возвращаем назад. Тихонечку. И возвращаемся. Блин, прикольно. Подросла на несколько сантиметров. Правда? Да? Даже без предупреждений. Не помогает, висни на руках. Ага. Хорошо. Ручку так, ручку так, давай ручку. Угу. Когда начну поднимать, голова просто спокойненько назад уйдет и все, больше ничего. Хорошо? Вдох и выдох. Назад, голова. Вдох и выдох. Назад. Тянемся. Больно руку или больно спину? Спину не больно. Больно руку. Вдох и выдох. Больно? Руку
руку опять же. Если бы- Вдох и выдох. Вдох и выдох. Хорошо. На спину. Максимально пяточки туда к ягодичкам, а? Таза. Вдох уже и выдох. Вдох и выдох. Так. Забыл, как так делать-то. Вдох и выдох. Все комфортно? Пойдем на кушетку. Ничего, дискомфорта нигде нету. Все в порядке. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Я насильно делать не буду. То есть, как позволяет тело, да? Так мы. Как... Я не тут должна сказать. А до этого было не насильно, да? Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Еще разочку. И эту. Так. И эту сюда. Голова смотрит в эту сторону. Не-не-не. Как и была. Ладошку. Подух. Угу. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Не больно?
больно. На живот. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох. Ну, уже видишь само. Вдох и выдох. Отлично. Вдох и выдох. И еще разочек. Вдох и выдох. Так, ну что? Лиза вдох, Лиза выдох, Лиза вдох, Лиза выдох, Лиза вдох, Лиза выдох, вдох и выдох. Так, и выдох. Вдох и выдох. Ой, хорошо, как раз весь пояснично-крестцовый сустав. Отлично. Заходи за мой стол. Фокус удались, да? Да. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Вдох и выдох. Ага, еще разочек вдох и выдох. Больно? Нет. Все нормально? Угу. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Голову в другую сторону. Все комфортно? Да. Чуть сюда. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Девушка, пошел. Кончи сюда, хорошо. Сюда, хорошо. Поворачивай сюда. Ух, как. И в эту сторону теперь. Ух, а в это наклоняем. Наклоняем теперь ушко. Наклоняем. Ох, а в это? Ох. И выдох. Я понимаю непередаваемость ощущений. Очень больно. Угу. Сейчас попробуем раскрепостить эту сторону. Максимальное доверие и спокойненько.
Все тихонечко. Насколько организм позволяет, настолько мы с ним и работаем. Какая у вас тяжелая голова с большим количеством мыслей. Как страшно было. Вот и сейчас я слышала, как хрустнуло. Угу. Просто не думаем об этом, просто. 89 минус 5. 84. Это не больно, но страшно. Эмоционально, да? То есть... Она тоже щелкает. Сейчас попробуем. Насколько организм позволит с собой поработать. Я в шоке. Я не знала, что моя шея так может. Даже какое-то напряжение. Сейчас даже боюсь. Не надо бояться. Все, насколько позволяет организм. Ручки вот вверх туда. Это сложно. Вдох. И выдох. Вдох. Не больно. И выдох. Больно забыли. Здесь такого не будет. Все. Здесь будет хуже, да? Забыл сказать. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Все комфортно, не больно? Нет. Через живот так же. Ручки какой-то. Ты видел, это просто выход.
И выдох. Вдох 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 и выдох. Так, давай ручками вдоль туловища. Подушечку уберем. Это вот лицом туда, чтобы было крайне комфортно. Вдох и выдох. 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 И выдох. Вдох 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 и выдох. Все комфортно? И выдох. Скользем. Чуть-чуть вдох. Ага. Вдох. И выдох. Вдох. И выдох. Через живот на другой бок. Вдох и выдох. Ой, хорошо. Давай-ка еще разок в другую Давай. сторону. Я думаю, сейчас рассыплюсь. Не хочет с этой стороны. На спину. Делаем вдох и выдох. Выдох, выдох, выдох. И в другую сторону. Вдох и выдох. Все нормально? Голова на месте, голова не кружится.